что ну, в Украине э, очень высокий показатель смертности. Ну, вот, недавно был опубликован доклад э, Украина занимает пятое место в Европе с показателем 20 человек на 100 тысяч Хуже всего, хуже, чем в Украине, в Литве, в Калифорнии, в в Казахстане. К примеру, в Швеции э, им уже 5 человек на 100 тысяч вот показатель в 4 раза выше, чем в надо понимать что, если мы говорим о э, сокращении смертности, то это, э, если мы говорим о сокращении беспредела, коррупции, мы говорим о правах граждан, сокращение да, производительных грузов, это права. И вот если говорить об этом, то это большая тема. Вы согласны, и, да? Ну, не совсем. Знаете, вот я слышу, что вам предлагают взять за основу пример Грузии, предлагаем мы просто как, а не воним, например, в Германии, да, когда полицейские дорожные полицейские знали своего министра и штрафует и не боится, что его могут ролить. То есть полицейский, как военный стандарта для самой главной проблемой, проблемой в том числе для БИИ. Когда вот я согласен с своего человека, он наверное начинает самого себя. Я, например, вот за три года...